Все-таки зима окончательно пришла. Все, осень потихоньку сдается. Сегодня весь день вот так вот метет. Такая вот красота. Все равно зиме радуешься. Прям метет тут так серьезно. Сейчас пойдем на ту сторону. Посмотрим. С той стороны у нас квартира, скажем так, река. Видно противоположный берег. Ну или не видно совсем. Сейчас пойдем посмотрим. Все уже окутало. Не знаю, может растает, может не растает. Посмотрим. Ну, утром, судя по тому, какие были сугробчики на машине, прям с ночи, видать, метет и метет. А так вот выглядит вот с другой стороны квартиры. Вот противоположный берег. Здесь не так давно был пожар. Есть видео, где горели покрышки, какой был туман. То сейчас этого берега не видно. Вот так вот метет, прям серьезно. Все уже беленькое. Уже хочется одеться по-зимнему, взять бур, чемоданчик, салазки и на лед. Скоро уже пойдем, кстати, на первый лед. Всегда выходим в первой половине ноября за очень интересной, вкусной рыбкой. Здесь, кстати, вот тоже у меня товарищ говорил, рыбачили в этом заливчике. Может быть, в этом году сюда приедем, попробуем. Вот так вот. Ах, на камеру не видно. Солнышко пытается пробиться сквозь тучу, но никак. Так что вот такая вот зимняя красота. Все в снежочке уже. Подзаметает приличненько так. Зима, метель. Зато воздух свежий. Очень хорошо.